Когда вы умеете разбираться в людях, вы избегаете ошибок в общении и меньше разочаровываетесь. Зная психологические приемы, вы понимаете, почему с одними людьми конфликтуете, а с другими прекрасно ладите. Важно по поступкам человека уметь представлять его характер в целом. Когда вы научитесь читать человека, вы будете знать, что можно от него ожидать и требовать, а что нельзя. Из этого видео вы узнаете 10 способов, как научиться читать человека. Досмотрите ролик до конца, и вас перестанут удивлять поступки окружающих. Вы перестанете требовать от своих подчиненных и близких то, чего они выполнить в принципе не могут. Проверьте, умеет ли человек подстраиваться под ситуацию. Чтобы проверить эмоциональную устойчивость человека, пригласите его в кафе. Перед встречей измените планы и предложите пойти в кино. Скажите, что сейчас как раз показывают тот фильм, который вы давно хотели посмотреть. Если ваш новый знакомый отказывается и говорит, что это нелогично, вам попался человек, который плохо адаптируется к разным ситуациям. Такие люди не умеют быстро принимать решения и переключаться. Вам тяжело будет в таких отношениях, потому что такое поведение будет постоянным. Если не хотите всегда подстраиваться под другого человека, лучше откажитесь от общения с ним, ведь он никогда не сможет подстроиться под вас. Удаляются те, кто не может приспособиться, и те, кто не хочет. Ишхан Геворгян. Проверьте, умеет ли человек слушать. Умение слушать очень важный навык, поскольку внимательность к собеседнику либо есть, либо нет. Если человек спрашивает у вас «как дела?», но никогда не задает вопрос «почему?», это говорит о фальшивой заинтересованности. Можно понять, что человек готов вас внимательно слушать так. Он отложил все дела и повернулся к вам лицом. Он поддерживает с вами зрительный контакт и смотрит в глаза. Он показывает интерес и внимание. Он кивает головой. Он слегка наклоняется в вашу сторону. А вы обращаете внимание на то, как вас слушают? Поделитесь в комментариях, какие еще способы вы используете, чтобы узнать человека. Когда люди говорят «слушай», ничего не упуская, большинство людей не умеют слушать. Эрнест Хемингуэй. Узнавайте об окружении человека. В беседе с человеком постарайтесь узнать как можно больше о его окружении, с кем он общается, какие отношения в семье. Если человек с интересом делится своими историями, рассказывает о друзьях и положительно отзывается о своей семье, можно продолжить знакомство. Но если человек начинает жаловаться, что все его бросили, стоит задуматься. Вряд ли все в одночасье отворачиваются от хорошего, бескорыстного человека. Твое окружение является ключом к твоей личности. Дэвид Митчелл. Наблюдайте за эмоциональной устойчивостью. Если ваш знакомый бурно реагирует на все события, которые с ним происходят, скоро вы начнете ощущать его эмоции на себе. Такие люди ищут близкого человека, чтобы выливать на него свои негативные эмоции. Так они освобождают сами себя от эмоций. После общения с такими людьми вы можете несколько часов просидеть в одной позе, без желаний и без мыслей. Если вы чувствуете апатию, упадок сил после встреч, лучше прекратить общение. Распознать людей, которые поглощают чужую энергию, непросто. С виду они ничем не примечательны. Обычно это люди достаточно спокойны и уравновешены. Их практически невозможно вывести из себя. Они кажутся неуязвимыми. В разговоре они достаточно приветливы и могут даже показаться милыми. Но у них есть свои странности в поведении. Они чересчур любопытны, хотят знать о вас все. Пристают с расспросами о вашей личной жизни и могут нарушать ваше личное пространство. Проверьте, не пользуются ли вами. Все люди любят, когда их хвалят и делают комплименты, но часто это делается не от чистого сердца. Если коллега или друг после недолгого знакомства начинает просить заменить его, то он вами пользуется. Это станет заметнее, когда просьбы будут более весомыми и частыми. Ваш друг или коллега может постоянно просить вас о помощи, например, написать за него курсовую работу или подготовить отчет к концу недели. У него всегда находятся проблемы личного характера или просто недомогание. Вы будете выполнять просьбы, потому что вам будет его жалко, пока вы не заметите, что его работы и проекты получают более высокие оценки и похвалы. Вы же остаетесь в тени. Главное правило в общении с такими людьми – научитесь отказывать, найдите в себе силы и говорить «нет».
Такие люди обязательно найдут массу уловок, чтобы заставить вас сделать то, что им нужно. Ведь теряя вашу помощь, они теряют возможность удобного и спокойного существования. Не поддавайтесь на провокации, будьте непреклонны, цените свой труд и уважайте себя. Прекращать отношения с такими людьми не обязательно. Вскоре вы заметите, что ваш лучший друг или коллега сам перестанет общаться с вами, когда поймет, что с вас больше нечего взять, и вы вышли из-под его контроля. Ведь тот, кто больше не полезен, забыт и сердцу не любезен. Лопе де Бега. Проверьте искренность человека. Присмотритесь, как ведет себя человек наедине с вами и в компаниях. Честный друг не станет меняться в поведении и притворяться кем-то другим. Как распознать лицемерных людей? Лицемеры поступают так. Уважают только тех людей, кто наделен силой. Критикуют людей, чтобы на их фоне выглядеть лучше. Постоянно сплетничают. Помогают только тогда, когда это выгодно. Всячески превозносят себя. Стараются изо всех сил произвести впечатление. Много говорят, но ничего не делают. Всячески пытаются привлечь к себе внимание. Первое условие для сближения – искренность. Михаил Михайлович Пришвин. Научитесь распознавать ложь. Чаще всего мы хотим научиться разбираться в людях, чтобы не быть обманутыми. Человек говорит правду, когда он смотрит прямо в глаза. Он находится в свободной позе, руки и ноги расслаблены и находится в естественном положении. Он быстро и не задумываясь отвечает на ваши вопросы. Он искренне улыбается, уголки рта приподняты, а вокруг глаз образуются морщинки. Человек врет, когда при разговоре он отводит взгляд из одной стороны в другую. У него скрещены руки и ноги, а движения резкие. Он меняет интонацию голоса. Если человек врет, то у него несвязная речь, он путает факты, делает долгие паузы. Он улыбается, не поднимая уголки рта. Такая мимика больше похожа на ухмылку. Но не торопитесь делать выводы. На поведение человека может повлиять незнакомая обстановка или состояние. Разве порядочному человеку пристало лгать? Цицерон. Развивайте интуицию. Ваше подсознание может знать больше, чем вы думаете. В нем откладываются все хорошие и плохие впечатления, полученные от общения с людьми. Поэтому иногда вы можете чувствовать свой внутренний голос, который говорит, доверять человеку или нет. Научитесь его слышать, и вы сможете интуитивно угадывать подвох. Логика, которая способна дать определенность, лишь доказывает, а открывает интуиция. Анри Пуанкре. Применяйте знания на опыте. Человек, изучающий психологию по книгам, может быть прекрасным теоретиком, приводить правильные примеры, но при этом не применять знания в жизни. Вы можете прочитать десятки книг о психологии, посмотреть еще больше роликов на YouTube, но если не будете тренироваться, ваши знания так и останутся бесполезными. Сначала вам будет сложно запоминать тонкости психологии, конкретные психологические приемы, но если вы чаще будете применять полученные знания в жизни, скоро это войдет в привычку. Недостаточно только получить знания, надо найти им приложение. Иоганн Вольфганг Гёте. Учитесь анализировать. Человек может очень долго казаться вам другом и вести себя достойно. Но однажды раскроется обман. На это будут указывать детали, которые изначально казались незначительными, и вы могли даже не обратить на них внимания. Поэтому учитесь обращать внимание на нюансы поведения и привычки окружающих вас людей. Ведь человек не может все время притворяться. Когда вы начнете наблюдать за окружающими и анализировать их действия, вы сможете распознать даже маленькую ложь. Теперь вы знаете 10 способов, как научиться читать человека. Начните применять эти знания уже сегодня. До скорых встреч, друзья!